Я Владимир Дантес, я певец, радиотелеведущий. Я, как и эти дети, прошел тоже телевизионное шоу, в котором победили. Я хочу стать для них старшим братом, потому что понимаю четко, что им нужно, и я могу дать им много советов. С трех лет начал петь в хоре из 52 человек. Я был самым младшим в этом проекте есть такой конкурент в виде Нади Трофеевой, которая моя жена. Надеюсь, эта конкуренция до развода не доведет. А вот подумать над тем, чтобы появился у нас ребенок, вот это интересная ситуация. Потому что я думаю, что наш ребенок будет очень классный. Он будет просто нереально талантлив. такая обстановка мне очень нравится. Позитивчик. <свист> просто, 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 просто класс. За правилами шоу Дантесу берет двух спеваков, а потом же судьи вызначат фаворита, который залишиться у команды наставника. Я в этом амплуа первый раз. Где-то в глубине души недооценивал то, что будет. Well, Я приехала, чтобы победить. Yeah, yeah. Просто профессионалы в поведении на сцене будет сейчас такой выход. Меня зовут Елизавета Валькова, мне 11 лет. Я веселая, озорная, умная, красивая. У меня было очень много конкурсов. Всегда занимала первые места. Я был обескуражен. Каждый, кто выходил, чувствовал себя более уверен. Мой опыт был совершенно другим. Я нереально был скромным. Я не мог даже пошевелиться на сцене. Браво! My... Я, бойка Катя, приехала из города Днепропетровска. Она мне взяла за шкирки, держала всю песню, не отпускала. Я не мог оторваться. Мне так хотелось петь на большой сцене. Для меня это как отдых. Катюша у нас старшая, когда все остальные малышня дуреют, ей приходится выполнять роль мам. У меня три брата и одна сестра. Моя семья похожа на солнечную. Они безумно талантливые. О господи! По условиям конкурса мне придется выбрать только двоих. Бороться за участие в дальнейшем шоу будет Катя. Я бы хотела подать своим братьям и сестрам пример, чтобы они выросли хорошими, в общем, людьми. Со мной дальше в команде будет Лиза. Для меня этот проект большая ступенька. Я хочу бороться дальше. І я не знаю, як журі придеться вибирати цих двох прекрасних малих. Маленькі артисти Катя і Ліза поспішають до нас на сцену, аби приголомшити нас своїм талантом. Ось вони зустрічайте! Першою почне Ліза. Ми тебе тут залишаємо і бажаємо успіху. бюэта на нашей сцене. Ну, теперь на черзи Катя. Катя, давай. Don't forget to put on face Home. You can play with snowballs. ти змусила посміхатися зараз всю Україну. Катя, співати як Джамала, а я навіть побоюся, що ти і краще заспівала, ніж Джамала. Ти дуже талановита дитина. Браво. А Ліза в оцій джазовки, да, правильно я говорю дівчата? сказати, вокалізи, оця якась е, така напівнегритянська штука це класно. Дівчата. Хочу отметить музыкальный вкус девчонок, потому что вы выбрали такие джазовые, мюзикловые песни. Поэтому спасибо вашим педагогам, потому что они вам изначально прибивают очень хороший, очень высокий музыкальный вкус. Это, знаете, большая ответственность взять эти песни. И, конечно, вокально они очень сложные. У меня есть маленькое замечание к вам обеим. Чуть-чуточку потеряли по-актерскому, то есть вы переволновались. Это было, может быть, видно только мне, потому что зритель аплодировал. Так что ладошки чуть не поотрывались. Пришел час убирать. Миш, Лиза поувереннее себя чувствует абсолютно. Кто? Лиза или Катя? Опиняться у команде Володимира Дантеса. Кто без из вас не потрапил, могу сказать одно. Днепр рулит. я віддаю свій голос Каті. Дякую. Пожалуй, сьогодні мені понравилось більше виступлення Лізи. Да. Один-один. Тобто зараз буде рішаючий голос. Мені что що трохи на самую саму малость сьогодні більш убедительні була Кать. Катерина Бойко. Обіняється у команді Володимира Дантеса. Це сльози щастя, я сподіваюся. Так. Я тебе вітаю. Спасібо. Лиза, эти оплески, залы наших судей и всех телеглядачей, которые сейчас на тебя смотрят, все это тебе.